Всем привет! Мы находимся на Малиновского, 4. Здесь начали восстанавливать аварийный 84-летний дом. Ремонтные работы по фасаду начались еще в 2019 году, но после вскрытия штукатурки выяснилось, что она буквально держит стену этого кирпичного здания. Когда выяснилось, что одна из стен здания может упасть в любой момент, работы сразу же остановили. Комиссия признала ситуацию, представляющую угрозу возникновения ЧС. И вот Департамент городского хозяйства организовал проведение аварийно-восстановительных работ. Сейчас восстановительными работами занимается подрядная организация СПК «Сфера». Конечно, многие могут сказать, зачем восстанавливать аварийный дом, который может рухнуть, ведь на его месте можно построить новую высотку. Но жители этой трехэтажки, конечно же, с этим не согласны. Для них это историческая память, ведь на этом месте когда-то был военный городок. Ну а мы едем дальше. Разгар сезона дождей в Красноярске, а самый любимый горожанами памятник Андрею Поздееву остался без зонта. Конечно, его не ветром унесло, памятник на ремонте. А с зонтом что? А с зонтом просто его оторвали. Да. Не следил, мне сказали, его оторван, подъехал, сделал. Он сегодня уже был оторван, что ли? Да вы какую-то ерунду спрашиваете. Почему? Скажите, что делаете-то? Как ерунду? Почему? Вы не видите, я варю, да? Люди рабочие разговаривать не любят. А вообще зонт у Поздеева воровали несколько раз, потом возвращали на место. А этим летом красноярец Макс Антипов сделал пост в социальных сетях, написал про трещину вот на этом месте. Теперь все отремонтировано. Надеюсь, простоит долго. Ну и трем на счастье нос, загадываем желание. Мы приехали на площадь перед БКЗ, и здесь, на удивление красноярцам, устанавливают новогоднюю елку. Лежат гирлянды, новогодние игрушки. Все это будет готово уже завтра. Ну и вы спросите, зачем устанавливать елку, ведь до Нового года еще 3 месяца. А все потому, что она снимает один из эпизодов 8-й части фильма «Елки». Ну а знают ли об этом жители города, сейчас узнаем. Еврейская елка должна быть тут скоро, ну, наверное, не знаю. Ну рановато, да? Рановато, чтоб не замерзнуть зимой. Мы здесь вообще в гостях, мы не местные. Мы решили, что здесь скоро будет очень плохая погода и будет сложно ее установить, поэтому ее устанавливают заранее. Чтобы снять фильм «Елки». Откуда вы знаете? Я все знаю, работа такая. Съемки фильма начнутся уже завтра, 25 сентября, в 7 часов вечера. И, кстати, поучаствовать может любой красноярец. Нужно лишь зарегистрироваться на сайте и взять с собой теплую одежду, а также что-то из новогодней атрибутики. Например, бенгальские огни, блестящую мишуру или колпак Деда Мороза. Ну а создавать новогоднюю атмосферу будет, конечно же, эта большая наряженная елка, ну а также сотни килограммов искусственного снега. Красноярск уже несколько раз попадал в фильм «Елки». В одной из частей к нам в город приехала Вера Брежнева. Ее по проспекту Мира вез таксист-поклонник. Но это уже совсем другая история. А свои истории вы можете рассказать нам, позвонив по телефону 202 22 22, а также отправлять фото или видео в Viber или WhatsApp.